Ты замужем? Нет. Нет? Просто мама твоя понравилась. А -а -а. Красивая, да, она у тебя? Да. Все, прекрасно. Ты не против я с ней пообщаюсь? Да. Все, круто. Влад. Да. Очень приятно. Я присяд на пару минут буквально. Слушай, я просто ходил здесь, гулял по своим делам. Хороший день, я еще думаю выйду по не, я тебя не снимаю. Кто -то не снимает? Да, не, вроде ж нету никого. Понятно. а к тебе подходит только когда с тикток снимаю? Бывает. И что спрашиваю? Ну такое раз. В основном херню? Ну, да. Тут еще знаешь, чем славится Крещатик? То, что проходят ребята курсы разные и подходят с неадекватными там предложениями какими-то. Я не этими. знаю, я не в Киеве живу. Так нет, это а вообще в принципе, если ты видела в интернете, там, например, как ребята подходят, всякую дичь начинают нести. Угу. Я вижу, вижу, ты сидишь просто какая-то в своих мыслях. Думаю, подойду, пообщаюсь с тобой. Откуда ну, ты? Ну, я с Украины. Я понял, что с Украины. Просто Ну, ты похожа на немку. Да. Еще, еще знаешь, на, скажи мне, на жену Стейтема. Ты видела ее? Как-то ее зовут Роуз, она супермодель. На маме? Что? На маме? Да. Слушай, ну все может быть, конечно. А как ты думаешь, подходит маме лысый? Или нужно, чтобы с волосами был? Ну, ходит. подходит. Подходит? Да. Все, у тебя, кстати, у вас волосы, это твой цвет? Нет. Нет? Поэтому же так? Поэтому что так будет все легче воспитывать меня. Как, например, мама будет водить меня в школу, что а ты будешь забирать. А ты будешь делать дома. В <с> <Дома>? Испании. <с> в Испании? А ты, я понял, чем ты занимаешься да, таким модельным в одеждой? В Испании нет. А... Прям снимаешь съемки, креативы? Нет, просто делаю ориентированные рекламой занимаюсь. На заказ там, бизнес какой. А, именно запускаешь таргеты, да, да, да. кабинеты? Я еще блог веду у меня, кулинарный. Снимаю. О, это вообще прекрасно. Еду снимаю. Короче, футболи. То у тебя нету такого, что типа только десерты, либо только мясо. Нет, я все что... снимаю. Все снимаю. Все, что ты Либо снимаю, что-то Кето диету? Кето, да. Без да. углей, да, это, насколько я, да, я да. знаю? Слушай, я когда-то пробовал, ты мне скажи, как человек, который разбирается, если так чередовать, день ты ешь углеводы, день не кушаешь. Это вообще Ну, Но А зачем день есть, день не кушать? Ну, я вот вообще не уже более 5 лет. Подожди, ты не ешь углеводы, не сложные, не ну, простые. Углеводы, я кушаю, ну, это можно взять клетчатку листовую зелень, какие-то овощи не крахмалистые. Mm -hmm. То есть это да, это я. Ем. А так вот не ну, сахар, там не картошка не вашу. Ни... Ты знаешь, обычно те, которые лишают себя сахара и углей таких сложных, они чувствуют какой-то упадок сил. Нет, я с... пью витамины. Я пью электролиты витамины. B, а, но если не пить витамины группы В, то, конечно же, если ходишь так, тренироваться, то сложно. Ну Да, ты тратишь энергию, я а... изугленишь в основном. Ну, конечно же, но когда правильно правильном составе... Ну вот если я вот, к примеру, там или на петру, не... или на лоу-карде, угу. то мне нормально. Нет, никаких мультиков. Нет. Ну, что он тебя так? тянет посмотреть кино какое-то? Что-что? Тянет посмотреть мультик? Да, да. А что ты отказываешься? смотрим на людей. Я понял. Так а в Киеве ты Мама, по каким ты делам? Мама, ты на космос. Ты на космос. И сколько будешь еще в Киеве? А сегодня уезжаю. А... Ну, я потом вернусь. Я так на неделю две уезжаю. Слушай, так давай обменяемся контактами. Потом, если что, увидимся на кофе. На чай, на кофе. Ну, запиши телеграм. На... на Боева. На кашу Английский. на манную. Да, кашу на манную. Нет, не ману, а только... ты любишь манную кашу? Нет. Тоже нет? Я даже не знаю, что это. Это моя бабушка любит манную кашу. Э -э Забоева? Да. Забоева. Вот это ты? Да. Давай тебя. На... Что-то красивое. Давай. Давай я выберу то, что на тебя похоже. Хорошо. Давай? Давай. А когда ты возвращаешься? Я не знаю, еще билет обратно не брала, только туда взяла. А туда это куда? Ну, Барселона. А, Барса. Как там, солнечно сейчас? Конечно. Я тебе отправлю вот такого мишку. Он На тебя не похож, но это все равно с пола связано. Хорошо. Красота. Все, хорошего тебе дня. Спасибо. Мы это. с тобой прощаемся? Пока. Давай, счастливо. Пока. Не разлей, только с тобой как Пока. Пока-пока, -а -а. да, до встречи. Давай, давай, пока. Ну что, рассказывай. Ну що, тут було знайомство. Магой, прикольний, так, Ми знайомились з дівчиною, а в неї є син. Ну я підійшов, там записано все, і я спочатку спитав там, у сина. Ну просто як для приколу її підняти настрій. Так. А потім вже легка комунікація. Навіть от бачите, якщо там у дівчини є син, і ви бачите, що поряд з нею немає чоловік, ви можете підійти, просто запитати, як я зробив. Там ти заміжня і так далі. Просто запитав. Що вона сказав, ще... ні. Я ж не чув просить ні. А тобто вона одинока, в є синок. Ну так, да, ми з нею поспілкувалися і далі, далі вирішили зустрітись трохи пізніше. Але що я хочу сказати, жуки, сука, не що, що ви починаєте до малих липнуть, що насильне зближення. Тіпо, бо мене я не люблю, коли сильно використовують слабкість, слабкі, бо слабкі, ж знаєте, да, да. бо дитина це слабкості. Якщо, якщо ви вже підійшли і вона так зробила, то зробіть все, щоб вона ніколи не пожалкувала за те. Отакі, коротше, я хотів сказати. Да, можна. І, і, не, і не соромтесь, підходити, знайомитись. Не втрачайте свої свои шансы. И лайк.